Россия – необыкновенная страна. Любовь к родине у каждого из нас начинается с любви к местам, где ты родился и живешь. С любви к Великому Устюгу. Наша страна смогла объединить огромную территорию, сплотить миллионы людей в единый народ. Российское государство всегда росло, всегда развивалось. Пережило много забот, много испытаний, но каждый раз оно возрождалось и становилось все сильнее и крепче. В парке собрались представители старшего поколения, молодые семьи, студенты, школьники и совсем еще юные устюжане. Силами творческих коллективов подготовлен большой концерт. Песни, танцы, стихи никого не оставили равнодушными, ведь они все посвящены нашей родине, нашим гражданам, подвигу наших предков. И ты, что стоишь без ремня предо мною, ладонью себя ударяющий в грудь, сующий мне карточку сына с женою, ты думаешь, я тебе верю? Ничуть. Народный ансамбль русской песни «Горница» исполнил любимые для многих горожан песни. Все они посвящены Великому Устюгу и устюжанам. Я люблю свою страну, я горжусь ей, я горжусь тем, что я ее кадет. Я рад, что я участник этого мероприятия. Понравился концерт и гостям города, и устюжанам. Подобные праздники нужно проводить как можно чаще, ведь это еще один повод порадоваться тому, что живем мы в прекрасном городе, богатым историей и талантливыми людьми. Евгения Шемякина, Антон Карев, новости провинции.